Приветствую всех, друзья. С вами на связи таролог Алехандро. Мира вам и вашему миру. Сегодня предлагаю погадать на загаданного человека, на загаданного мужчину или женщину. То есть погадаем на отношения и посмотрим, что происходит в его жизни прямо сейчас. Ну, в связи с теми обстоятельствами, которые происходят в его жизни. Возможно, мы посмотрим что-то, что касается ваших отношений. Может быть, что-то будет связано с его мыслями, чувствами. Но какого-то конкретного акцента нету, не будет. То есть будем полностью из потока выхватывать вопросы в связи с теми картами, которые будут выпадать. Ну и которые будут нести какой-то информационный поток. И в их контексте, и в их потоке. Да, вот как-то так. Итак, настройтесь на своего мужчину, женщину, на свою ситуацию. И начнем. Первая карта, давайте смотреть. Ну, здесь смотрите, здесь письмо. И здесь может быть такая ситуация, где ваш партнер, мужчина или женщина, вас заблокировал, не выходит на связь, игнорирует, манипулирует информацией. То есть вам действительно не хватает информации о нем и не хватает с ним общения. То есть весь вопрос в переписке, в общении, да, вот как-то так. Ну, либо уже так вы задолбали этого человека, что у вас так много общения, что он уже начинает вычесывать информацию гребешком, видите, фильтровать информацию. Может, реже отвечает. Либо может быть такое, что общения было так много, что вы перегорели. Да, такое тоже может быть. Давайте дальше посмотрим. Да, здесь явно есть что-то лишнее или кто-то лишний в отношениях, ну, в плане информационном, да, то есть информации либо очень много, да, либо произошла какая-то утечка информации. Видите, метла, он хочет освободиться от этой информации. Может быть такое, что просто не хочет общаться. Действительно, да, вот гонит эту информацию, она ему не нужна, эта информация, надоела. Загрузила, нагрузила, да, перегрузила эта информация его. Но может быть еще такое, что его или ее, ну или в ваших отношениях есть информация, которая не должна была бы быть. То есть это как утечка и может быть ложь, но как бы, знаете, оболгали, да, то есть информация, которая не соответствует действительности, не соответствует реальности. Вот такое вот почему-то у меня идет нечистая информация, да. То есть могла ли быть, допустим, нарушена с вами коммуникация из-за того, что про вас что-то наговорили этому человеку? Да, вот здесь это может быть. Поэтому человек, получив эту информацию, либо в нее не может поверить, либо не хочет поверить, либо просто после этой информации воспринимает вас таким образом, что, ну, как бы ему тяжело с вами, ну, как-то представлять друг друга, себя с вами рядом, да. Тяжеловато, да? Хорошо, что-то он не хочет принимать. Метла, да? Ну, здесь смотрите, здесь ребенок символ чистоты, с одной стороны. С одной стороны, он наивен, ваш партнер. Ну и вам, может быть, наивно думать о чем-то здесь. С другой стороны, ребенок — это внезапность. И может быть такое, что в блок вы попали внезапно. В бан, в блок. Обрыв информации произошел внезапно. Внезапно перестал общаться, внезапно испортилось настроение. Или внезапно себя начал вести как ребенок. Да, мужчина, женщина, без разницы. То есть без объяснения практически причин информация или общение разорвалось, да, и непонятно в каком оно состоянии, да, и партнер может вести себя как ребенок, да. Поведение серьезного, на первый взгляд, человека, который поддерживал отношения, внезапно поменялось до неузнаваемости. Ребенок — это неконтролируемая карта часто. Ну и вот смотрите, есть ключик в этом всем, то есть это не просто так, то есть была причина. Ну и как бы раз была причина, есть следствие, да, есть причина, есть следствие. Ключ есть, поэтому здесь, ну, скажу я вам, что все как бы, как говорится, не просто так, да, здесь. И скорее всего есть в чем-то, да, ну, есть то, что мы не замечаем с вами пока, не знаем. Ни вы, ни он, может быть и он и не особо знает. Ну, он-то, скорее всего, может и знает, но больше это вот такая информация, да, это все-таки тот человек, который был, может быть, лишним в этих отношениях или владел лишней информацией. Посмотрим, еще ключ, он как бы о возможностях каких-то.
Какие это возможности? Давайте смотреть, что за возможности здесь. Ну, здесь больше всего возможности касаются прежде всего мужчин. Это прежде всего мужской знак. Но эти возможности, они о движении каком-то. То есть, по сути, да, ключи к возможностям у мужчины, ключи в передвижении, то есть нужно как-то двигаться, нужно с мертвой точки, нужно что-то решать, да, нужно что-то открывать. И как минимум это свободное дыхание всегда, то есть карта, может быть, не ощущение чего-то плохого, да, чувство вины, обиды, какой-то угрозы, да. Но здесь, знаете, ключ он возле этого ребенка все-таки и возле корабля. Ключ как возле ребенка, так и возле мужчины. Мужчины, может быть, даже остались ключи к возможностям, ключи к детям, ключи от квартиры, да, от движимого имущества, от недвижимого имущества. Обстоятельства могут быть такие, что мужчина полностью управляет всей реальностью здесь, да. Ну, ключи от реальности, вот они, видите. Они в руках больше у мужчины. И возможностей в связи с этими ключами, и возможностей все у мужчины могут оказаться. Окей. Давайте посмотрим, какую информацию, да, ну вот посмотрим пока инсайты. Какую информацию вы не знаете, о чем вы не знаете здесь. О чем вы не знаете. Вы не знаете что-то о крысах. Ну, крысы это всегда потери, поэтому вы не знаете о потерях. Может быть, и скорее всего вы не знаете, что вы здесь что-то теряете. Что-то украдено здесь. О краже вы не знаете, скорее всего. Ну и может быть такое, что действительно бывает часто такое. Вот я работаю с личными раскладами, да, там просто мужчина взял, забрал ребенка, забрал ключи от квартиры, там выгнал женщину, ну или наоборот женщина там, ну чаще мужчины, конечно, я больше о мужчинах смотрю. Вот, то есть по сути произошла какая-то кража, вы об этом не знаете, то есть вы уже что-то потеряли, скорее всего. Может быть, конечно, и этот мужчина что-то потерял, может быть, да. И непонятно, кого он здесь потерял, то ли он себя теряет, то ли он вас теряет, то ли он и себя теряет, и вас теряет в этих отношениях. Ну, зато он обретает свободу тогда, да, потому что ключи от свободы в руках у кого? У ребенка. Ребенок здесь он мальчик, скорее всего. Ну, мне он больше мальчик, а вы уже напишите, это девочка или мальчик по-вашему как. Я так присматриваюсь, во всяком случае, и больше мне такая все-таки мужская энергетика, валета пиковая, да, структура, она, стихия, она больше о мужском проявлении. Поэтому, скорее всего, это мужчина, да. Ну, хорошо, не знаем о потерях. Хорошо, что нечистое? Источник нечистого, да, то есть не знаем про потери, а источник нечистого, кто или что здесь. Да и источник нечистого здесь тоже мужчина, видите, идет, к сожалению. То есть, по сути, здесь мужчина не есть чистый. Все, что связано с информацией и потерями, тоже касается и мужчину. И мужчина несет в себе суть проблем, да, то есть... Может быть, и враги у мужчины тут есть, да, это может быть. Но сам мужчина не есть чист в этой ситуации. Может быть, не до конца честен с вами и мог манипулировать ситуацией. И управлять ситуацией он тоже будет, скорее всего, не очень чисто, потому что ключи у него, ну, здесь, да, как бы близки к этому мальчику, да, к королю пиковому, как вальту пиковому, извините. Ну и все-таки все, что с пикой связано, оно связано с движением, и ключи окружают именно пиковые или пиковые энергии, а это мужские энергии. Хорошо. В чем суть этого ребенка? Вот это неожиданность, это наивность и это неконтролируемая импульсивность, да? Почему так? Что так? Ну, в этом есть опасность, во-первых. В этом есть опасность. Я всегда об опасности, это уже во вторую очередь. Здесь может быть за этим и женщина. Да, может быть и мужчину провоцирует женщина и наускивает женщина, и дает этому мужчине, да, информацию, которая нечистая. Да, вот есть крыса здесь, нечестная, да, или наоборот манипулирует информацией и скрывает информацию. Поэтому, как минимум, вот эта наивность, она вызвана опасной
опасностью, угрозами какими-то, да, агрессией, скрытой агрессией. И может быть где-то далеко завуалированной или завуалированным, да, скрытым управлением женщины. Вот все-таки дама трефовая здесь проскакивает, да, но угроза, да, давайте так скажем, что как минимум этот мужчина, да, ну, ваш загаданный человек, может, мужчины гадают на женщину, а она ведет себя как неадекват из-за мужчины все-таки тогда, да, а управляется женщиной, ей еще и какая-то подруга что-то подсказывает. Ну, а если тут мужчина, то тут может женщина, это может быть и его мама, там, его бывшая любовница и так далее, да, вот женщина может тут фоном идти, которую, может быть, вы не знаете, скрывает он, ну, в общем-то, знакомая, может, как-то. Какие возможности есть у этого мужчины сейчас, да? Ну, у вашего загаданного человека? Ну, у него дорога или перекресток, дама бубновая. Ну, он как минимум может триггерить. Перекресток это и дороги это всегда триггеры, да, то есть направление. То есть как минимум у него есть варианты выбирать. У него есть варианты, запасные варианты, да, то есть вот такое. То есть здесь, ну, по сути, можно сказать, в чем его ключ, да, или в чем его возможность, он непредсказуемо может пользоваться разными вариантами. Может сыграть так, может пойти по этому пути, может по этому. Может развивать такую цепь событий, может такую, да. То есть он не ограничен в выборе, то есть ресурсы у него есть, ключи. Поле для маневра у него целый океан, да. А суть его характера и обстоятельства, в которых он действует, он испуган, напуган, да, и он начинает двигаться. Не всегда может быть и управляемо, может быть где-то хаотично, как ребенок. Но суть корабля, она, в принципе, корабль обычно это управляемая структура. Здесь мужчина такой уже более-менее, поэтому здесь больше просто вот он будет действовать оперативно, но многовариантно, да, то есть не ограничиваясь каким-то одним способом выхода из этой ситуации, да. Может ли быть вот женщины, которые смотрят на мужчину, может ли у этого мужчины быть не одна женщина? Да, к сожалению. Например, если вы дама трефовая, да, например, то здесь уже дама бубновая. Дама бубновая, как правило, это две женщины, да, это, ну, вариант пересечения, да, перекрестка. С другой стороны, если вы дама бубновая, у него может быть дама трефовая, да, то есть, ну, дам вокруг этого ребенка и мужчины, и ключа, и парусника здесь достаточно. Окей, хорошо, давайте посмотрим, куда он движется, этот мужчина. Но чем он движется, понятно, здесь какая-то информация, да, а куда он движется? Направление его движения. Оно скрытое. Видите, все-таки мужчина тут движется, рыбы. Направление его движения скрытое, он будет двигаться по обстоятельствам, двигаемый не сколько даже логикой, хотя логика тут есть, сколько чувствами, эмоциями и обстоятельствами. Куда будет двигаться, он будет скрывать. То есть, ну, по сути, как бы сейчас он где-то, по идее, должен быть в неопределенном для вас месте, или говорит, что в одном месте, а на самом деле в другом. То есть он будет еще и управлять, как бы манипулировать обстоятельствами, да, своего места пребывания. То есть, по сути, он будет скрываться. Ну и то, что будет с ним в пути, оно тоже будет сокрыто. Он заинтересован, чтобы и скрывать те же самые деньги, король бубновый, да, и, может быть, имущество, там, опять-таки, движимое, недвижимое, а также может скрывать и информацию. Поэтому, ну, по сути, как бы, если взять вот такое резюме из того, что я здесь чувствую, здесь человек явно чего-то недопонимает до конца, причем человек достаточно уже должен быть и зрелый, и умный, даже если это молодой человек, да, мужчина или женщина, он уже должен набраться ума, да, то есть он как бы после 30 лет уже, да, такой практически не импульсивный, то есть энергия у него, ну, импульсами он не должен двигаться, но много вот, ну, большая концентрация, да, нечистой идет, да, опасной информации, и в состоянии аффекта или напуганности, испуганности, да, или чего-то неприятного, отторжения какого-то, да, вот как ребенок, да,
он совершает какие-то действия, которые выглядят не совсем адекватно, не совсем как взрослый человек он поступает. Ну вот такое вот, да. Вот такая ситуация, примите ее, или насколько она близка к вам можете написать, или насколько она далека от вас можете коротко написать. А у меня не такая ситуация, у меня немножко другая, да. Но зато посмотрим мысли, чувства, действия, планы, да, вот. Давайте посмотрим, что он думает о вас все-таки, да, вот начнем с мыслей о вас. Ну, здесь, знаете как, если он о женщине думает, он думает, что вы серьезный человек, знаете себе цену, контролируете ситуацию, то есть, как минимум, он в вас видит личность, но может видеть и соперника, это соперника может видеть, да, может ли он видеть любимого человека. Ну, 100% врагом вы ему не являетесь, но учитывая то, что здесь вертикаль не очень чистая, ну, пока он не готов вас как минимум слышать, да. То есть это не говорит о том, что вы враги, но, возможно, что-то нечистое есть в вашем образе, и вашу энергию он воспринимает сейчас. Не совсем как чистую, соответственно, не воспринимает чистую энергию, он видит вас совершенно не тем человеком, коим вы являетесь на самом деле, понимаете? Окей, это думает. Ну, давайте еще, что он думает. Давайте еще посмотрим все-таки, да. Ну, почитаем метлу, да. Почему он о вас думает плохо? Вот давайте спросим, да. Да, действительно, нехорошо он вас думает, у него есть волнение. И вы его смутили и реально раскачали его эмоционально. То есть он находится в эмоциональных качелях. Информация о вас действительно может быть плохая. От вас плохая, о вас плохая. И реально его могут накручивать и как со стороны, то, что я уже говорил. И вы, возможно, это может быть, и вы умеете поднять волну или вспенить его, да, вот. Особенно если вы женщина воздушной стихии, это раз, потому что, ну, море или океан можно вспенить чем? Воздухом, потоком. Здесь письмо пиковое, да, и, ну, треф это огонь больше, но именно здесь вот, если вы остры на словцо, чем-то его задели, да, или, ну, может быть, он такой человек, знаете, как ребенок, действительно, детей, вот с ними, если хорошо, то они там тоже хорошо, да, если не очень хорошо, там, конфету не купил, или автомашинку, там, или еще что-то, куклу не купил, он начинает там психовать, да, топать ногами, но здесь тоже такой характер немножко взбалмошный, да, морской. Очень много королей здесь вот идет. Ну как много? Вот он, мужчина, королевая, да, карта. Вот короли есть уже. Много здесь женщин, да, переплетения. Поэтому какие-то интриги тут есть между мужчиной и женщиной. Хорошо, давайте посмотрим, что он чувствует к вам. Что он чувствует? Как раз вот есть ребенок и есть змея, да. Такой контраст, да, с одной стороны доверяет, с другой не доверяет. Давайте, чувство доверия какое у вас, откуда? Ну, доверяет он вам, потому что вы для него человек не последний, важный, то есть авторитетный. И реально, как я не понимаю, вот напишите мне, как вы, как авторитетный человек для него, важный в его жизни, могли его так взбесить, да, вот чем вы его так разволновали, да, разволновали, раскачали, да, вот. Что вызвало в нем шторм, да, такой. Ну, то, что я говорю, это крысы, змея и манипуляция информации. А вот, может быть, вы претендуете на детей, да, и тут уже манипуляция детьми идет. Видите, женщина, мужчина, ребенок, да, тут связь такая есть. Может быть, что-то важное, не обязательно, да, то есть это может быть эмоции человека, да, мужчины или женщины, это что-то важное, ну, это может быть что угодно, да, материальное, нематериальное для вас, да. Может, вы там сели в его яхту и уплыли куда-то, или взяли его мотоцикл и угнали его куда-то, да, или наоборот, он что-то взял и поехал на чем-то важном по дороге, да. Окей. Ну, давайте смотреть, здесь есть еще чувство, да, то, что важно, и вот то чувство, которое ему вообще не важно в вас, да, или о вас. Это самое важное чувство, да. Но давайте, вы важный человек. Неважное чувство. Дерево это корни, это связи, видите, он с одной стороны вас ценит, с другой стороны может обесценивать по дереву. Дерево очень хорошая карта, и дерево это родственные связи. Что-то, вот для него что-то не важно, что связано с вашими родственниками и что вас единит как родственников. Поэтому кто-то из родственников явно для него
не имеет никакого значения. Может быть, он и говорит: я вот, например, тебя уважаю, а всех твоих родственников, маму, папу, брата, сестру и еще и друзей твоих, вот они пусть замерзнут, да, как дерево зимой, да, например. Ну, как вариант, да. Или чем они будут подальше от нас, тем лучше, да. То есть, по сути, вы для него важный человек, но все, что вот к родственникам, это не его. Но это его не волнует, да. Может быть, просто человек такого характера, да. Может быть, гордыня. Башня часто о гордыне. Кстати, башня — это тоже мужская карта. Вот. Поэтому, скорее всего, тут все-таки речь идет о мужчине. Но мужчины тоже, смотрите, это может касаться и женщину, и женщины еще и бывают еще похлеще мужчин, да, и по характеру, и по поведению, там, и так далее, да. То есть тут разницы нет, такой мы смотрим. Вы примеряете к себе, к своей ситуации. Хорошо. Давайте его планы, которые были, но мы вот эти планы сейчас посмотрим. Какие планы он скрывает? Скрывает. Или что он скрывал о вас? Ну, он скрывал действительно планы. Он скрывал то, что он хочет делать, и то, что он хочет говорить. Он скрывал то, что он знает о вас. Ну, всадник — это все равно о коммуникациях, о движении. То есть он хорошо скрывал, что он куда-то поедет. Он скрывал, зачем он поедет. Понимаете, да? Он скрывал информацию, для чего он поедет, с какой целью он поедет. Понимаете, да? То есть вот эти вот моменты он скрывал. Окей. Хорошо. А какие планы у него сейчас, да? То есть скрывал он поездку, движение и связь. Ну, он сейчас эту связь скрывает. Какие планы у него сейчас? Ну, сейчас он будет вам просто доставлять такое беспокойство. То есть вы его расколбасили, да, разбеспокоили, а он на вас, как, ну, по сути, как будто бы отрыгиваться, господи, отыгрываться будет. Но это уже не по Фрейду, да, это так, оно так и есть. То есть думает, вот ей отрыгнется, или она думает, вот ему теперь отрыгнется, да, пусть и кается, да. Но по сути он будет отыгрываться, да, то есть по сути он будет вас беспокоить. То есть делай так, чтобы вы волновались теперь, да. То я волновался, а теперь пусть она волнуется. Ну, здесь может быть игнор молчанием, может быть. Но это, знаете, это такой этап, где что-то вот хотят, ну, какая-то крутая разборка, по сути, да, где там может быть в эпицентре дети, недвижимость, что-то важное, да, какие-то угрозы, вот такая здесь, знаете, тут накал страстей, в центре все-таки змея, башня и ребенок, это всегда непредсказуемо, опасно и очень дорого, да, вот, и имеет высокое значение, да, то есть, по сути, с ним из-за вас происходит то, что с вами будет происходить из-за него. Сейчас с ним из-за вас происходит то, что будет происходить с вами из-за него. Еще раз, слышите, да? Я не знаю, можно так и назвать этот расклад, да? С ним из-за вас сейчас происходит то, что с вами будет дальше из-за него. О, вот так и назовем. Ну окей, давайте посмотрим. Успокоится ли он? Успокоится, придет ли он в себя, этот человек? Метла нечистая, облака, да? Ну или избавится он от того негатива, который в нем, да. Кстати, может ли в нем быть какой-то там демон, ну, грубо говоря, рассорка через крадник? Ну, здесь похоже, но мы здесь с вами не делаем, да, вот эту диагностику. Если вы хотите сделать диагностику на негатив, напишите мне в комментариях. И если видео наберет 1500 лайков и много комментариев по поводу диагностик, мы с вами сделаем диагностику. Ну, смотрите, придет он в себя ли он? Ну, да, здесь это возможно по косе. То есть результат может быть, коса — это всегда результат. Но вот чем оно закончится, вот как раз мы сейчас после косы посмотрим. То есть он приходит в себя, он придет в себя. Но это может быть связано с чем-то, да, во-первых, со временем, а во-вторых, может быть связано и с последствиями. Вот давайте посмотрим, сколько времени пройдет и какие последствия. Давайте сперва последствия, потому что башня, она ближе к последствиям. А сколько времени пройдет, ну это будет дерево здесь, да. Итак, какие последствия того, что он приходит в себя, да? Ну, здесь мир может быть. И, кстати, дама здесь пиковая. То есть вы можете еще помириться. Карты вот в этом раскладе говорят о возможном мире. То есть этот человек может остыть, передумать, очиститься от негатива, от дурных мыслей, от скверны, пересмотреть подход какой-то, одуматься, да?
побыть внутри своей души, да, на распутье, в одиночестве, или почувствовать себя свободным, но потом поняв, осознать, что ему чего-то не хватает. Кстати, загадывайте желание, если у кого-то карета превратится в тыкву, я не виноват. Ну и смотрите, сколько времени на это может уйти. Ну, здесь король пиковый, больше это у Водолея все-таки. Поэтому смотрите, это февраль. Ну, Водолей он ближе к февралю. И все воздушные месяцы. Февраль, потом это близнецы, это ближе к маю. Ну, ближе, да, близнецы. Давайте я вам по знакам зодиака. Водолей, близнецы и весы. То есть, все-таки здесь где-то логика. Дама пиковая, букет и лилии, да, вот цветы, они, вот видите, коса это, да, то есть он как бы остынет, как бы прекратит что-то, но это что-то плохое он прекратит. То есть он придет в себя, очнется, как бы опомнится, да, и так далее. Давайте посмотрим, ну, а совет вам, как партнеру, здесь, вот как вам себя с ним вести, да. Ну, книга говорит о уме, да, об уме, о мудрости, о опыте и о неторопливости. Книга это всегда «Не торопись». Я выбачаюсь. Не торопись. Книга часто о десятке пентаклей, о дерево, тут рядом тоже десятка пентаклей, да, вот такой мотив идет. Но все-таки это Ленорман, поэтому книга говорит: читай, то есть накапливай информацию, не торопись, будь умной, то есть нельзя тебе делать каких-то резких движений. Резко ты за там 1,5 часа эту книгу в 1000 страниц ты не прочитаешь, да, если только ты не робот, да. Поэтому по книге я скажу так: изучайте ситуацию, будьте в ситуации, выдерживайте, неинтересно — отложите, интересно — почитайте, да, появится интерес, появится, то есть делать резких движений, осуждать, критиковать, нагнетать ситуацию не надо, держите язык за зубами, под замком. Вот, по этой книге она здесь с такими, как переплет, как будто с замочками, да, то есть держите в тайне, держите в секрете, действуйте так, тактично, умно, мудро, расчетливо и не всегда афишируйте то, что хотите делать, да. Хорошо, давайте посмотрим, в каком он состоянии на здесь и сейчас. Вот можно закрыть глаза, можете просто закрыть глаза, я вам озвучу. Ну, он, во-первых, он злится, эта карта такая, а злится потому, что он много-много себе надумал о вас. Он хочет принести вам боль, поэтому сейчас вам туда, к нему поближе не надо. То есть вам пока лучше дистанцию. Он много думает, и может быть он выходит на какую-то тропу свою. Вот дороги, это же все-таки линии разума в конечном итоге, да, это вот эти руны Райдо, которые открывают пути, да, вот. Поэтому с ним происходит та агрессия, с которой он борется, и он находит в этой агрессии за, против, сравнивает, анализирует, поэтому он на вас зол сейчас, обозлен. И чем вы сейчас ближе, тем хуже, поэтому возьмите некую паузу, остыньте, подумайте. Хорошо, давайте посмотрим. Еще такой вопрос. Он вас винит или нет? Вот почему-то у меня есть такой запрос взять эту карту. Я ее редко беру, кстати. Но здесь сад, здесь он, если винит, он винит все вокруг. Сад — это больше окружение, больше общество такое какое-то, да. Поэтому конкретно вас он не винит. Он может и винить и себя, и вас, и вокруг. Поэтому не только вы ему враг, условно говоря, да. То есть есть еще те, в ком он видит что-то не очень хорошее. Давайте просто кинем карту, если здесь магия, но только для тех, кто хотел прийти посмотреть на магию, хотя это не магический расклад. Можете не смотреть для себя, если вы не любите там какие-то там темные аспекты. Карта не обязательная. Ну, здесь король червовый, и это все-таки дом. Это может быть магия, как на мужчине, все-таки король. На мужчине, скорее всего, да. Но и на доме. То есть, если это семейные дела, ну, тут могли просто, вот если вы знаете, что есть соперница, то соперница могла здесь и крадник, подклады могла делать, да, могла и заклинания вот такие вот, да, это уже как вербальное вмешательство, то есть магия здесь могла быть. Но опять-таки, друзья, если по магии, то лучше проверяться индивидуально, потому что мы здесь это дополнительным вопросом, ну,
выпал король червовый дом. И если это вредит вашим отношениям, то да, может. Окей, хорошо, все советы. Давайте посмотрим, будет ли он вас возвращать. Ну, тут в принципе да, вы можете помириться. Но давайте, будет ли он вас возвращать? Сердце, да, возможно будет. Возможно, да, такая, скорее всего, да. Готов ли он вас потерять? Пока нет, не готов, и даже если и готов потерять, то будут обстоятельства, которые каким-то образом не дадут ему вас потерять. Хорошо, давайте посмотрим, как он будет вести или проявляться к вам в ближайшее время. Ну, смотрите, здесь семья и очень хорошая карта, которая... Давайте мы на ней сегодня и закончим. И я скажу, что он будет проявляться к вам как к человеку, которого любит, ценит и не торопится потерять. Поэтому, как бы тут ни заворачивались, как говорится, давайте скажем, как бы ни заворачивались тюльпаны в этом стакане, да, возле них просто коса, и тюльпаны, они очень быстро отцветают. Но он будет поддерживать каким-то образом с вами связь, как с дорогим человеком. Поэтому не торопитесь. Вот эта книга, она говорит о том, что вам не стоит торопиться, а вам стоит просто профильтровать все, профильтровать информацию, ну и в крайнем случае профильтровать ту энергию, которая проходит через вас, учитывая то, что есть крысы, да, и метла, да. И тогда, скорее всего, вся информация, которая будет профильтрована, энергия, которая будет профильтрована, даст возможность вам с этим человеком налаживать что-то конструктивное и как можно быстрее выходить в такую полосу или на дороге, да, на пути дороги взаимопонимания и гармоничного, давайте так скажем, гармоничного мовлення, да, потому что, это общение все равно, да, то есть выходить на тот язык взаимопонимания, спілкуючись, да, общаясь с которым вы друг друга слышите и слышите однозначно каждый свое понятное, да, и это не перечит ни одному, ни другому. То есть таким образом вы гармонизируете между собой пространство, и как бы не сколько пространство, а сколько направления совместного движения. У этих отношений есть возможность выхода из кризисной ситуации, продолжения и преодоления даже самых сложных поворотов в судьбе этих отношень. Світло вам та вашому Всесвітові. Бережіть себе, кохайте себе та Всесвіти, які оточують вас. І не забувайте допомагати силам світла нищити сили темряви, які пруть на світ. Самі знаєте звідки. Все буде добре, лишайтесь на зв'язку і до зустрічі. Па-па.